У меня ушло много таких заболеваний, как э, панические атаки. У меня Я полностью прекратил принимать от эпилепсии, полностью все препараты. У меня ушел избыточный вес минус 25 килограмм. У меня ушла хроническая усталость, хроническая аллергия. Я принимаю продукт больше года уже. В феврале у меня был год. У меня были очень страшные, серьезные панические атаки, э, которые меня сопровождали больше 10 лет я это получил в ходе. Я был на службе, мы уезжали в соседнюю республику, я там подорвался на мине, это фугас такой, у меня были осколочные ранения, контузия, сотрясение мозга. Я где-то год вот восстанавливал, и потом первый приступ у меня случился прямо на работе, я упал, у меня были сильные судороги. Я просто это ссылался на то, что это у меня, возможно, были просто, может быть, переутомление, усталость или еще что-то. Потом, как выяснилось, что у меня в голове образовались кисты, и у меня начались вот эти панические атаки. Плюс ко всему у меня еще были эпилептические приступы. Медикаментозно я потреблял и принимал препараты, которые мне прописали врачи. То есть это пожизненное принимать от кто знает. И панические атаки у меня сопровождались, месяц могло повторяться от трех до пяти раз и без скорой помощи я не спасался. Приезжала бригада скорой помощи, мне кололи очень сильные уколы, это эланиум и так далее. Потом, спустя пару часов, я приходил в себя. И я жил с этой мыслью очень много лет, и все это начиналось ближе к вечеру, и у меня было очень такое депрессивное состояние, мне ничего не хотелось, ни одеть, ни обуть, мне все равно, что было за окном, какая погода. Я был на самом деле на очень таком дне, да, ниже, наверное, не было. Чтобы говорят, чтобы тебе оттолкнуться, в жизни ты должен, наверное, дойти до дна. Наверное, скорее всего, это было мое дно. И когда в моей жизни появились эти замечательные продукты, я просто-напросто реально вздохнул. Поэтому не тратьте свое время, начинайте принимать продукты сегодня, сейчас, поделитесь этой информацией своими близкими, и ваша жизнь заиграет очень красивыми, реальными красками, и вам захочется жить и нести это благо, это добро людям. Поэтому я вас просто призываю к этому.